Коли ми в останні з тобою розмовляли, ти гучно заявляла про те, що у Росії ти виступати не будеш ні за які гроші. Згодом у російській пресі з'явилася інформація, що в Росії ти виступаєш на корпоративах, і ці виступи просто ніхто не бачить. Де правда, я можу чесно сказати і поклятися перед Богом, що концерти в Росії я не даю. Я відказуюсь від е, всіх предложений, які мені пропонують там, тому що я вважаю предательством петь для окупантів. Началось это все с их подачи, после того, как я поехала поддерживать наши культуры, моих, своих, нацгвардию, там, военных. И тогда начали выходить эти статьи, и действительно, они очень оскорбительны. Что сам это бы образовало, что зачепило? Во-первых, мне не нравится вранье от Йосифа Давыдовича Кабзона, когда он утверждал, что он меня видел на фестивале «Новая волна» в Юрмале, что я материлась, как уличная девка и что я проститутка, что мне кто-то платит за то, чтобы я говорила так о России, и ей и, и на улице платят, и там платят. В общем, ну, я считаю, что человеку 77 лет он начал... Выск... Вообще-то я его не спрашивала его мнение, оно мне было неинтересно. Он начинает вступать в словесные перепалки, грубо говоря, со своей внучкой, 27 лет. И когда начинают подключаться все, и все именно пытаются... Я так скажу, им в Росії по-моєму зайнятися нічим, як обсуждать Анастасію Приходько. Я їх головна болі, наверное, останусь на всю жизнь, тому що вони ніяк не можуть то, що я представляла Росію на українському языке. і Евровидение, і фабрика. Ну якщо я виграла я в этом виновата? Ти зараз їздиш з концертами по сходу, була і у Слов'янську, і у Северодонецьку буквально щойно повернулася зі звільнених міст. Також виступаєш перед солдатами, що воюють у зоні АТО. Що найбільше вразило за весь цей час? час по сходу Украины. Очень поразил меня Славянск, когда видишь эти действительно дома, которые обстреляли, которые там все разбито. В зале, в котором мы выступали, была огромная дыра, была прямо на сиденьях. Все это с крыши упало. Но несмотря на это, мы, то, мы пели, давали концерт, они очень радовались этому. И подошел ко мне комбат, Пожелал мне удачи, говорит, спасибо огромное, что вы нас поддержите. У меня был крестик. такой, э, Мне с Иерусалима его передали. Я, я сняла его, делаю ему, что говорю, вот вам на удачу. Ты бы есть человек. Побралась вы не так давно, что человек кажется, проводят того, что ты отправляешься все ближе и ближе до наигоречиших точек. Он со мной ездит. Когда он меня держит за руку, когда он меня обнимает, и перед сценой выходя к солдатам... Э... Я безумно нервничаю, потому что я не знаю, как себя вести. Я никогда не пела перед такой аудиторией, тем более в такое время. И он мне всегда какие-то слова говорит, как, как, что бы хотели мужчины услышать. Он мне советует много. Я всегда выхожу после концерта и говорю, ну как, нормально, я ничего лишнего не сказала. Я так бы что-то перепутать с перепугу, что-то не то сказать. Говорит, нет, все нормально, сказала, но вот здесь вот можно было как-то промолчать, или я там могу сказать как на эмоциях.